Ну что, дорогие, стучит, кричит, на порог вступает, дверь открывает. Что было, что будет, чем дело кончится. Поехали, милые мои. Стучит себе переживания, стучит себе ограничения какие-то. Понимаешь, и злющая баба стучит себе. Да, что-то требовать будет. Кричит себе. Кричит себе удача какая-то, да, по работе. Вот. И кричит неизвестность. Что будет дальше? Стучит, кричит, на порог вступает. Иллюзии какие-то, иллюзии, жажда денег вступает, да, вот. И переживания, стучит, кричит, на порог вступает, двери открывает. Работа, деньги, вот, переживания, психозы, вот это все, да, стучит, кричит, на порог вступает, дверь открывает. Что было у тебя? Болела ты, милая, болела, да, была поездка какая-то, да, ну, то есть так, немножко она болезненная, да, ты не добилась того, зачем поехала, да, и стучит, кричит, на порог вступает, дверь открывает, что было, что будет, будет, траты денег будет у тебя, семейное счастье будет у тебя, да, и успокоение в своей работе, понимаешь, найдешь то, что очень хорошо умеешь делать, и дело кончится, милые мои, мужиком, который